Всем доброго времени суток! В данном видео мы подробно рассмотрим партнерскую программу компании BitClub Network. Итак, после того, как вы зарегистрировались в компании, вам необходимо активировать свой аккаунт. Активация аккаунта стоит $99. После того, как вы активировали аккаунт, вам присуждается позиция на бинарном дереве. Далее вам необходимо выбрать и оплатить один из предложенных ниже пулов. Компания BitClub Network предлагает пул за $500, за $1000, за 2000 и пул для учредителей стоимостью $3500, который включает в себя комплект из всех трех предыдущих пулов, и данный пул дает вам право участвовать в дополнительных бонусных выплатах для учредителей, а также в различных спецпредложениях. После того, как вы приобрели пул, он ежедневно начинает приносить вам пассивный доход. Об инвестиционной составляющей данных пулов и данной компании мы с вами говорили в предыдущем видео, поэтому здесь мы на этом останавливаться не будем, а перейдем уже непосредственно к маркетинг-плану и что мы можем заработать, именно участвуя в партнерской программе. Итак, первое, вид вознаграждения, потому что их здесь очень много. Я сразу же скажу, что данный маркетинг-план очень щедрый и очень интересный. И вот первый самый бонус, который у нас включается, это бинарный бонус. Ну что такое бинарный бонус, я думаю, многие из вас знают. У каждого из нас формируются две команды, левая и правая. Для того, чтобы активировать свой бинар, нам необходимо поставить одного партнера в левую команду личного и одного личного партнера в правую команду. Причем первого своего личного партнера необходимо обязательно поставить в спонсорскую ветку. Поэтому уточняйте у своего спонсора после регистрации, какая ветка для вас является спонсорской. И далее здесь бинарный бонус, он рассчитывается и выплачивается по закрытию цикла. Каким образом он считается? Каждый пул, который будет приобретаться внутри вашей команды, дает вам определенное количество так называемых кредитов или более привычным языком, если говорить, баллов. Пул на $500 дает нам 3 кредита, на $1000 6 кредитов, на $2000 12 кредитов и на $3500 21 кредит. Как только у вас встает 15 кредитов слева и 15 кредитов справа, вы закрываете цикл. И вам идет тут же моментально оплата в размере $200, причем она выплачивается в биткоинах. Чтобы было опять также более просто, может быть, привычным языком нам понимать, это то, что по бинару здесь, проще говоря, выплачивают 8% по меньшей ноге. То есть мы с вами прекрасно знаем, что, как правило, одна нога, спонсорская либо личная, она всегда убегает вперед, в зависимости от того, где стоят более активные люди. И со временем мы начинаем работать на более слабую ногу. Так вот, по меньшей ноге нам выплачивается 8%. Как только 15 новых циклов стало в меньшей ноге, они соединились с 15 новыми кредитами в большей ноге, и вы заработали очередные $200. По бинарному бонусу есть определенные ограничения по тому количеству возможных циклов в день, которые можно закрыть. Рассчитывается это ограничение в зависимости от вашей квалификации, которую вы занимаете в компании. В компании существует 5 возможных квалификаций. Это майнер, это строитель, профессионал, мастер и знаток. Если вы на квалификации майнер, то вы максимально в день можете закрыть 4 цикла. То есть максимальная ваша выплата по бинару ежедневно не может превышать $800. Если вы на квалификации строитель, то вам доступно уже 5 циклов в день, а соответственно именно по бинарному бонусу вы можете зарабатывать $1000. На квалификации профессионал 6 циклов и ваша выплата $1200. На квалификации мастер 8 циклов и $1600.
в сутки, и на квалификации на самой высокой знаток максимальное количество циклов, которые вы можете закрыть, это 10 циклов. И, соответственно, по бинарному бонусу максимально, что можно заработать в компании, это $2000 в сутки или $60 000 в месяц. Ну, согласитесь, это достаточно приличные деньги, даже если мы с вами рассмотрим только один этот вид бонуса. Ну а тем временем мы с вами перейдем к следующему бонусу, это матчин бонус. Что он означает? Вам компания также дополнительно выплачивает $10 от каждого закрытого цикла вашими партнерами до 8-го поколения в глубину. Так, если вы на квалификации майнер, то вам открываются первых 2 уровня. То есть, соответственно, как только кто-то из ваших лично приглашенных партнеров закрыл цикл, вы сразу же зарабатываете $10. То есть он заработал $200, а вы $10 от его заработка. То есть, если мы с вами посчитаем, это 5%. Соответственно, если кто-то из ваших партнеров заработал $1000, вы получаете $50 и так далее. И также на данной квалификации вам открыт и 2-й уровень. Также со всех партнеров, которые у вас стоят на 2-м уровне, вы также получаете 5% от всех их доходов по бинару, то есть $10 от каждого закрытого ими цикла. Далее, если вы растете по квалификации и вы находитесь в квалификации строитель, то вам открывается по матчин бонусу уже 3-е и 4-е поколение. На квалификации профессионал 5-е и 6-е поколение и на квалификации мастер 7-е и 8-е поколение. То есть можете себе представить, что со временем, естественно, пока по мере вашего роста по квалификации, естественно, ваша команда растет, и огромное количество людей у вас уже будет на более высоких уровнях, то есть 6-й, 7-й, 8-й уровень. И с каждого партнера, как только он получил доход по бинару, вы получаете 5%. Естественно, мы с вами понимаем, что со временем это будет складываться в очень и очень приличный ежедневный доход. Плюсом к тому бонусу, который мы с вами рассмотрели ранее, то есть бинарному бонусу. Далее мы с вами перейдем к следующему слайду и рассмотрим непосредственно квалификации. Каким же образом нам двигаться по квалификации? Итак, квалификация майнер. На квалификации майнер нету никаких определенных условий, то есть это, так сказать, пожизненная квалификация. Ее нам присуждают после того, как мы активировали свой аккаунт за $99 и купили один любой пул. Неважно на какую сумму. И мы сразу же стали уже в квалификации майнер. То есть на этой квалификации, напомню, мы можем максимально в сутки зарабатывать $800 по бинару. И нам открыто 2 поколения от дохода по бинару наших партнеров. Далее, для того, чтобы нам двигаться по квалификации, следующая квалификация – это строитель. Здесь необходимо спонсировать 5 личных партнеров, и чтобы каждый из них спонсировал минимум 2 партнера. То есть у вас будет такая картинка: 5 человек в первом поколении, в первой линии, и 10 человек во второй линии. И, соответственно, ваш суммарный объем должен быть не менее $10 000, то есть вашей личной именно ветки. Спонсорские переливы здесь не считаются. Соответственно, эта квалификация также пожизненная. Как только вы ее достигли, если даже вы далее не развиваетесь, то в любом случае вы можете зарабатывать на этой квалификации $1000 в сутки по бинару, и вам открыто 4 поколения вашей команды по матчин бонусу. Ну и, соответственно, двигаемся дальше. На квалификации профессионал также остается 5 личных партнеров, как у вас и было. То есть не обязательно спонсировать новых партнеров, а можно работать уже на глубину, помогая развиваться вашей команде. Соответственно, ваш групповой товарооборот должен составлять не менее $50 000 США. И для того, чтобы подтверждать постоянно эту квалификацию, вам необходимо ежемесячно со своей командой делать не менее $10 000 в месяц. Ну, это на самом деле очень реально. Фактически 3 новых партнера в команде, которые взяли по максимальному пакету, по полуучредителя.
То есть, если вы работаете, вы понимаете, что если уж вы достигли этой квалификации, понятно, это вы сделали не в одиночку, это растет ваша команда, и здесь уже все идет автоматически. Значит, какая схема у вас должна быть? То есть, ваша схема должна включать вот из этих ваших 5 личных партнеров, 3 из них должны быть на квалификации строитель. То есть, ваши партнеры должны расти по карьере. Может быть, у вас даже на этой квалификации уже будет там 10-15 личных партнеров, неважно. То есть главное, чтобы их было не менее 5. И главное, чтобы хотя бы 3 из них были в квалификации строитель в 3 параллельных ветках. Далее, следующая квалификация мастер. Также количество партнеров остается 5, ну можно и больше, естественно, так оно и будет получаться. Общая сумма товарооборота, который вы создали со своей командой за все время, 250 тысяч долларов, и на ежемесячной основе вам со своей командой необходимо делать минимум 50 тысяч долларов для квалификации. И схема уже будет выглядеть следующим образом. То есть у вас в команде ваших 2 личных партнера должны быть также уже на квалификации профессионал. То есть, опять же, я вернусь к тому, что необходимо помогать уже своим людям, то есть расти по квалификации. То есть, как только под вами хотя бы 2 ваших лично приглашенных партнера становятся профессионалами, то, соответственно, вам присуждается квалификация мастер при других соблюденных условиях. Это 250 тысяч суммарный оборот и 50 тысяч на ежемесячной основе. Ну и самая верхняя квалификация – это квалификация знаток. Понятно, что мы по всем этим квалификациям двигаемся постепенно. И, соответственно, здесь у нас уже суммарный товарооборот должен нашей личной команды составлять не менее 2 миллионов долларов, и 500 тысяч долларов мы должны делать ежемесячно. Ну и, соответственно, необходимо иметь уже 3 мастеров в своем регистрационном дереве, как здесь написано, то есть 3 ваших личных партнера также должны достигнуть квалификации мастер. То есть, смотрите, на самом деле понятно, что когда мы работаем с командой и наша команда растет, то мы так или иначе двигаемся по квалификации, а соответственно нам открываются все больше и больше возможностей по доходам. Я тут немножко напомню, что по сути данные квалификации, они больше привязаны непосредственно к бинару, то есть это количество циклов больше мы можем закрывать, соответственно, квалификации, и нам открываются матчин-бонусы до 8-го поколения включительно. Ну, я думаю, здесь все понятно, и мы с вами переступим к следующему вознаграждению, рассмотрим, и начинается вот здесь как раз-таки самое интересное и самые большие деньги. Я еще раз хочу сказать, что данный маркетинг-план, он очень уникальный, и уникален он именно тем, что, во-первых, для начала, для старта он нам дает бинар, потому что в бинаре всегда очень быстро можно заработать и почувствовать первые деньги. Ну а стабильность любой компании и самые большие деньги нам, естественно, дает линейка. И вот здесь, в этой компании, все это учтено. Давайте рассмотрим. Значит, здесь есть такой момент. В компании BitClub Network каждый партнер, когда он регистрирует своих личных партнеров, тем самым он формирует 4 команды. Первых 2 партнера, которых вы зарегистрируете, тоже, то есть ваши первые 2 личника, один в спонсорской ноге и один в личной ноге обязательно, это будет ваша первая команда. Вот у нас эти человечки здесь отображены зеленым цветом. Давайте запомним, потому что на следующих слайдах нам это пригодится. Партнеры, которых вы зарегистрируете 3, 4 и 5, они у вас встают и формируют вашу вторую команду. Партнеры, которых вы зарегистрируете 6, 7 и 8, они у вас попадают в вашу 3-ю команду. И после того, как вы регистрируете 9-го партнера и до бесконечности, то есть это 10, 11 и так далее, без ограничения, то есть хоть 100, хоть 150 партнеров у вас будет в первой линии, все эти партнеры уже у вас будут находиться в 4-й команде. Итак,
Значит, у нас с вами формируются 4 команды по мере регистрации личных партнеров, и дальнейшие наши выплаты мы будем уже рассматривать с учетом вот этих 4 команд. Ну, здесь, я думаю, все понятно. Давайте переходим, значит, к следующему слайду и будем уже рассматривать реферальные бонусы и бонусы от реинвестов. Итак, с вашей команды номер 1, то есть первого и второго партнера, вы единоразово за покупку их пулов получаете реферальный бонус в размере 5%. Как только ваши первый и второй партнер захотят приобрести еще пулы, то, соответственно, вы опять зарабатываете 5% реферального бонуса. Ну а дальше уже более интересно. Ежедневно, то есть на ежедневной основе, вы зарабатываете также от этих же партнеров 10% от их реинвестов. Что это значит? Каждый пул приносит своему владельцу ежедневный пассивный доход, и есть условия по пулам обязательных ежедневных реинвестов в определенном процентном соотношении. То есть у каждого партнера в обязательном порядке часть их пассивного дохода идет на реинвест. Так вот, вы от этих реинвестов каждый день получаете 10%. Здесь все ясно, да? Значит, что вам дают и что нужно понимать, что первых 2 партнера, они, естественно, вам дают квалификацию по бинару, они вам дают баллы в бинар, они вам дают реферальные бонусы каждый раз, как они приобретают пул, и они вам дают ежедневное вознаграждение от реинвестов. И, собственно, и все. Поэтому, ну, такая рекомендация может быть. Первыми 2 партнерами рекомендуется, ну, возможно, поставить людей, которые больше все-таки хотят именно на пассиве участвовать, то есть инвестора, а не активные партнеры. Ну, это просто рекомендация, ну, а там уже, конечно, каждый сам для себя решает. Переходим к следующему моменту и рассмотрим, что же мы зарабатываем от нашей второй команды, то есть от тех партнеров, которые у нас встали в команду номер 2. Я вам напомню, то есть сюда у нас попали партнеры, которых мы зарегистрировали 3, 4 и 5. Соответственно, мы с них зарабатываем реферальный бонус от всех их покупок пулов 6 уже процентов. И вознаграждение от реинвестов идет 12% каждый день. То есть, соответственно, с партнеров во второй команде у вас уже идет чуть больше доход. То есть 6% реферальный и реинвест 12% каждый день. И далее вы также здесь с этой команды получаете реферальных 1% и от реинвестов 2% на всю глубину до бесконечности от всех участников, попавших в первую команду вот внутри вашей второй команды. Что это значит? Это значит, что у каждого из этих ваших партнеров у них тоже будут формироваться команды. 1, 2, 3 и 4. Так вот, со всех их первых именно команд, другими словами, с их первого и второго партнера вы зарабатываете 1% реферальный и 2% от уже их реинвеста. Точно так же, как только у этих партнеров появляются первые и вторые, то же самое от них вы получаете 1 и 2%. И так на всю глубину. То есть, что здесь нужно понимать? Что вот в команде номер 2 вы забираете всю глубину именно первых команд, то есть первых и вторых партнеров, когда они будут здесь появляться. Это может быть огромное количество людей. И вот на следующем слайде мы с вами просто посмотрим. Мы так изобразили, чтобы было больше видно. Итак, вот смотрите, 3, 4 и 5 у меня партнер. У каждого из них есть 1, 2, то есть он зарегистрировал 1, 2, 1, 2. То есть для них это первая команда. И, соответственно, вот с этих первых, вторых мы также получаем 1% реферальных и 2% реинвеста. Соответственно, у них также есть 1 и 2, и мы, соответственно, с них также получаем. И у этих на глубину 1, 2. То есть вот все зелененькие вот эти люди, которые будут вставать вот здесь, в этой команде, на всю глубину до бесконечности, все первые и вторые рефералы, они все вам будут приносить
реферальные и также реинвесты на ежедневной основе. Далее переходим к следующему слайду и посмотрим, что же мы зарабатываем с участников, которые встали в команду номер 3. Это участник 6, 7 и 8, то есть ваш личный партнер. Реферальный бонус 7% и вознаграждение от их реинвестов 15% каждый день. Это от ваших личных партнеров. Далее вы получаете от их первых команд также на всю глубину, то есть вот все, кто встанет здесь под номером 1 и 2 у них, их первые два партнера, будут приносить вам 2% и 5% реинвестов. И также на всю глубину, то есть в этой команде вы забираете команду номер 1 на всю глубину. Далее в этой же команде вы и забираете еще и их команды номер 2. То есть их третьих, четвертых и пятых партнеров. То есть здесь вы получаете реферальных уже 1% с каждого третьего, четвертого, пятого партнера и от каждого реинвеста 3%, также с каждого третьего, четвертого и пятого партнера. То есть смотрите, от партнеров 6, 7 и 8 фактически мы получаем со всех первых, вторых, третьих, четвертых и пятых. И так на всю глубину. То есть у них у всех будут формироваться команды, первые и вторые. И вот со всех этих команд вы также полностью забираете всю глубину, реферальные и реинвесты. Ну, я думаю, вы представляете, какие в итоге это деньги. Далее мы с вами еще немножко рассмотрим. Ну и мы наконец добрались до команды номер 4. То есть это ваш 9-й лично приглашенный партнер и все последующие партнеры, которых вы будете регистрировать далее. Так вот уже здесь с каждого личного партнера вы зарабатываете 8% реферальных и 18% от их каждодневных реинвестов. И соответственно вы также уже здесь забираете абсолютно всю глубину, то есть абсолютно все их команды. Внутри этой команды все первые команды, которые здесь будут формироваться, вторые команды и третьи команды. Так, с первых команд вы будете получать 3% реферальных и 8% от реинвеста, представьте, от каждого человека. Далее, с 3, 4 и 5 вы будете получать 2% реферальных и 6% реинвестов. И с третьей команды, то есть кто будет вставать в третью команду, это 6, 7, 8, вы будете получать 1% реферальных и 3% от реинвестов. То есть, смотрите, именно самое вот такое интересное, да, начинается, конечно, после 9-го лично приглашенного партнера. Но вы понимаете, что со временем это происходит, команда растет, и здесь уже, естественно, огромное количество людей. Вот я бы немножко хотела еще заострить внимание вот на этих бонусах. Поверьте, ни в одной другой компании я такого больше не видела. Фактически мы с вами получаем реферальное вознаграждение, вот как только человек зарегистрировался и приобрел один из пулов, мы получаем фактически абсолютно со всех людей в вашей команде. И также, что немаловажно, мы получаем от реинвестов каждый день абсолютно от каждого человека. И вот здесь кроются именно самые большие деньги. Даже если предположить тот факт, что у вас на каком-то определенном этапе сформировалась команда и больше не встают новые люди к вам в команду, хотя это сложно представить, но давайте представим, да, они просто больше у вас не регистрируются, вот у вас команда замерла на определенном каком-то этапе, например, 100 человек набралось и все, то, соответственно, вы не получаете по бинару, вы не получаете матчинг бонус, потому что команда не растет, но вы постоянно продолжаете получать бонусы именно реинвестов. То есть так как у каждого партнера пул работает в течение 600 дней, то в течение 600 дней вы в любом случае продолжаете зарабатывать. Вот это и есть тот самый интересный пассивный доход, когда ты можешь уже не работать, а деньги идут. То есть вы поработали, вы набрали команду, и вы ежедневно от этой команды получаете, я уточню, именно растущий доход. Потому что это реинвесты, и здесь у нас замешан сложный процент. Об этом мы говорили в ролике об инвестиционной именно составляющей данной компании. Соответственно, у каждого из ваших людей доход растет ежедневно, и, соответственно, вот эти проценты, они вам уже будут давать большую сумму. Ну, я думаю, здесь все понятно, и мы с вами переходим к следующему бонусу. Это бонусы поколений. Что это значит?
Как только кто-то из вашей команды спонсирует также 9 человек, то есть формирует свои 4 команды, он становится самостоятельным. Но это, знаете, как в классическом маркетинге, да, как только подо мной вырос человек в такой же, выполнивший такую же квалификацию, как я, то есть мы на одном уровне, он от меня отделяется и становится самостоятельным. То есть здесь вот этим считается именно то, когда человек формирует 4 команды, то есть спонсирует 9 человек и более. И, естественно, они от вас отделяются, эти команды, но вы продолжаете с них получать уже тогда вот этот бонус, бонус поколений. И вот мы с вами сейчас их рассмотрим. С первого поколения, ну вот таких, давайте будем называть их директора, да, то есть вот директорские поколения, то есть кто выполнил квалификацию из 4 команд, то есть вот все с первого поколения этих команд вы будете на всю абсолютно глубину, то есть здесь уже не важно, в какой команде у вас стоят люди, то есть их со всех людей с покупки пакета, с покупки пула вы будете со всех получать постоянно 1%. А с их реинвестов всей этой команды 2%. Как только у вас на втором поколении появился такой же квалифицированный человек, то есть под кем-то из ваших людей вырос человек, который сформировал 9 людей, то есть сформировал 4 команды, эта группа как бы тоже отделяется, но с нее вы уже со всей этой группы вы получаете 0,5% это с покупки полных долей, то есть с покупки пола, и 1% ежедневно с реинвеста. И как только у вас на третьем поколении также появляются команды самостоятельные, то есть те люди, которые сформировали по своих 4 команды, вот с их всех команд вы зарабатываете по 0,5% от всех их покупок и по 1% со всех их реинвестов. То есть, ну, я думаю, вы представляете, что это момент времени, и здесь, естественно, уже большие команды, и, конечно, вот эти, казалось бы, небольшие проценты в итоге дают очень и очень приличные деньги. И также в данной компании, в компании BitClub Network, есть еще один бонус, это бонус бесконечности. Что он нам дает? Как только вы сами достигаете квалификацию строитель, то, соответственно, вы дополнительно еще со всех 3 поколений своих партнеров начинаете получать по 1% с первого, со второго и 0,5% с третьего поколения, от всех также полных покупок долей, пулов и от всех реинвестов. То есть это еще дополнительный стимул на двигаться по квалификации. То есть плюсом ко всем тем бонусам, которые я перечислила, если вы стали в квалификации строитель, вы еще дополнительно получаете от всех своих команд вот эти проценты. Значит, как только вы стали в квалификации профессионал, только вот здесь, знаете, я хочу уточнить, идет ограничение до ближайшего также строителя, то есть до 3 поколений. Как только у вас в третьем, во втором или в первом поколении тоже появился строитель, вот тогда этот бонус отключается. И также с остальными. Профессионал, то есть если вы на квалификации профессионал, вы также получаете по 1,05% со всех 3 поколений до ближайшего профессионала. И на квалификации мастер вы получаете дополнительно по 1% со всех 2 поколений, то есть до ближайшего мастера. Но на самом деле это также очень уже большие деньги и интересные бонусы. Что я хочу сказать? Понятно, что, может быть, на первый взгляд кажется все слишком сложно и сложно запомнить все эти цифры. Что нам нужно здесь понимать? На самом деле нам нужно здесь понять только одно. Ну, во-первых, да, действительно, чем раньше вы окунетесь в этот бизнес, тем быстрее и проще будет ваш путь на самый верх, потому что мы находимся в самом начале пути, имеем абсолютно свободный рынок. И, естественно, сейчас самое время занять свою нишу в индустрии криптовалют и, в частности, в биткоине. Так вот, если коротко обобщить весь маркетинг, вот простыми словами, что мы с вами имеем? Для начала, как только вы зарегистрировались и стартанули, первые деньги, естественно, ощутимые, вы будете видеть с бинара.
Далее, с моментом роста команды, вы будете в полную меру ощущать и остальные бонусы. Это матчин-бонус, это бонусы реферальные и бонусы с реинвестов с каждого абсолютно партнера. То есть эти цифры, может быть, их даже запоминать не нужно, нужно просто понять, что с абсолютно любой глубины вы зарабатываете каждый день со всех новых регистраций и каждый день со всех реинвестов. То есть это очень большие деньги. Поэтому я считаю, что данный маркетинг-план является очень интересным, очень прибыльным и очень щедрым. Поэтому принимайте решения и добро пожаловать в нашу команду.